Знакомая ситуация, когда пылесос не подходит к инструменту. Измерьте посадочные размеры и переходите на piper.trifonov.studio. Переходим в раздел «Создать свой переходник». Толщину стенки 3 мм, круг, размер внутренний 30 мм. Второй профиль указываем тоже круг, внутренний 35 мм, высота 60 мм. Проверяем на просмотре, что все размеры указаны корректно. Специально для вас мы напечатаем и отправим переходник, который идеально подойдет к инструменту. Переходите на piper.trifonov.studio и заказывайте.